платье с кружевной оборкой. Белый кот, белый хлеб, белая простыня. Белый был ее любимым цветом. Подруга Эмили Шарлотта всегда и во всем хотела ей подражать, но быстро выкинула эту мысль из своей головы. Мне тоже нравится белый, но белому не нравлюсь я. Уже. Эмили сочиняла стихи с детства. Тогда никто не думал, что это настоящие стихи. Она их записывала везде, на салфетках, тетрадках. Никто особо не вникал, даже ее сестра, даже ее лучшая подруга Шарлотта, та не понимала. Эмили и Шарлотта были подругами до гроба. Да что там говорить, навсегда. А теперь, ну что теперь навсегда? Ничего. Эмили так и не вышла замуж. То ли из-за того, что была больна, то ли из-за того, что боялась рожать. Хотя нет, это ее подруга Шарлотта боялась рожать, но вышла замуж за брата Эмили. И начала рожать. А куда ей деться? Крутится по дому, рожает детей.